Петра, а в кровного брата своего Емельяна я бы вас войной дали повел. Москву бы взял, Питера прокинул бы, и владей тогда, мужик, царством государством. Все, Дим, устраивай волю свою по казацкому обычаю. А топереча? Топереча что я? Один. Один, как тут в степи под грозою. Нет Пугачева на белом свете. А есть, видишь, Петр Федорович, царь. А не Пугачев ли все дело ведет? Не Пугачев ли все народу дал? Землю, волю, леса, реки, все! Все! Сними реагежди. Други мои! Когда вы устоите за отечество свое, не исчезнет ваша казачья слава. Ин быть по-моему. Казаки, взять крепость! С Богом!